Всем привет! Сегодня хочу рассказать о ноже фирмы Victorinox, модель Huntsman. Это линейка офицерских ножей, его длина 91 мм, также его вес 157 грамм. Он шестирядный, значит здесь 6 рядов устроены инструменты. Итак, начнем по порядку. Первый у нас инструмент. Это вот такой вот маленький ножичек. Значит, его длина 41 мм и длина режущей кромки 37 мм. У него имеется вот такая вот дулька для заточки. Такой небольшой ножичек для того, чтобы открыть какую-нибудь упаковочку, что-то маленькое отрезать. Также здесь имеется обычный нож, такая вот каплевидная форма. У него спуски от обуха. Значит, его длина 68 миллиметров и длина режущей кромки 59 миллиметров. Также у него имеется тоже дулька для заточки. Здесь выбито Victorinox, с обратной стороны вот такой вот небольшой логотипчик офицер. Далее у нас инструмент идет. Это у нас, значит, как напильник, ножовка по металлу. И также у него есть вот такое вот на конце приспособление, чтобы вытаскивать всякую ерунду из-под ногтей. Такой достаточно серьезный напильничек. Можно им что-то поделать. Также на торце у него имеется типа ножовки по металлу. Довольно такая агрессивная. Далее, что идет у нас по очереди? Идет у нас вот такая вот замечательная пила, которой я уже не раз пилил. Довольно отлично пилит. Такие у нас у нее зубчики. Под видео я дам ссылочку на ее тест. Далее у нас идут ножнички. Ножнички здесь просто замечательные. Ими реально можно что-то отрезать, вырезать. Вот такая вот у нее имеется пружинка. И также на этой пружинке имеется вот такая вот, типа, чтоб был не на пружинке износ, а на вот самой этой ерундушке. Вот, думаю, видно. Вот она. Такие вот замечательные ножнички. Далее у нас идут такие вот плоскогубчики. Такие небольшие, что-то сделать со своей экипировкой. Довольно неплохие. Также здесь имеются кусачки. Что мне понравилось, здесь вот такие вот ярко выраженные насечки, которые сходятся четко. Такой вот зажимчик. А также здесь имеется вот такая вот небольшая приблудка, чтобы что-нибудь зажать, поджать. Также здесь имеется вот такая пружинка. Далее имеется открывашка для бутылок, зачистка для проводов и большая
плоская отвертка. Также эта плоская отвертка фиксируется в двух положениях. Это в этом и также в этом. Получается, у нас идет некая ступенька. Мы открываем, он запрыгивает сюда и запрыгивает сюда. На обратной стороне у нас такой вот консервный нож. Так вот он заточен. И на кончике такая вот тоненькая отверточка. Безумно удобная. Что-то маленькое подкрутить. Также у нас имеются инструменты с обратной стороны. Первое. Это безумно нужная вещь. Это штопор. Не раз мне пригождался. Далее. У нас имеется вот такая вот стамесочка. Довольно острая. Не знаю, пригодится ли когда-нибудь она мне, но приятно то, что она есть в этом мультитуле. Следующий у нас инструмент — это вот такая вот маленькая отвертка, плоская. Также у нас здесь имеется вот такой вот многофункциональный крюк. К примеру, взять паракорд, натянуть что-то. Безумно удобно. Вообще, поначалу этот крюк предназначался для чистки подков. Подков забивают с камня и вот так вот в подкову залазить и чистить. Вот. Потом его как-то переименовали в многофункциональный. Но реально, у кого какая фантазия, можно придумать много задач к этому крючку. И последний инструмент у нас вот такое вот шило с ушком. Безумно острое. Также у всех швейцарских ножей фирмы Victorinox имеются такие вот две пластмассочки, под которыми скрываются пинцет, такой вот малюсенький, который не раз, думаю, пригодится в вытаскивании занос. И также, что мне уже не раз пригождалось на моем маленьком мультитуле, это зубочистка. Такая вот пластиковая. Они сменные, потому что зубочистки уходят в несколько заходов. Также здесь имеется вот такое вот колечко, на которое я привязал вот такой вот темлячок. Такое красные накладочки полированные с логотипом Victorinox. Если проводить вот так вот пальцем, логотипчик чувствуется, что он немножко выпирает. С обратной стороны просто красный. Такой вот безумно удобный мультитул фирмы Victorinox. Этот мультитул у меня лежит в сумке с лазерманом скелетулом. Они дополняют друг друга. Я сделаю отдельное видео по поводу этих обоих инструментов. Безумно удобный мультитул Victorinox Huntsman. Все. Спасибо за просмотр. Увидимся. Пока.